Кто присягнет Фемиде? На чаше весов сегодня будущее судебной системы. От того, каким будет в итоге формат коллегиальности, зависит, получит ли общество первостепенную по необходимости реформу и отправную точку всего. Независимый суд. Мосфильм в эпизоде «Авторские отчисления», которые до сих пор получала только главная мастерская страны, теперь будут доступны и другим госкиностудиям. Коса нашла на Раду. Юлия Тимошенко возвращается в большую игру. Ее фракция вышла из коалиции, что грозит потерей большинства в парламенте. Как следствие, новой дестабилизации. За футболку ответишь. УЕФА открыл дисциплинарное дело против игрока Лока Дмитрия Тарасова. Он вышел на матч в Стамбуле с оттиском Путина на груди. Я приветствую всех, кто присоединился к нам только сейчас. Итоги час второй, прямой эфир и срочные сообщения. В Анкаре прогремел взрыв. Предположительно, произошел он в одном из зданий. В настоящее время видны пламя и клубы дыма, которые поднимаются в воздух. На место инцидента проследовали пожарные расчеты и полиция. Причина пока неизвестна. Будем держать вас в курсе. Ну а у нас Россия вышла на уверенное третье место по количеству убийств относительно численности населения. Статистика Генпрокуратуры свидетельствует, что за прошедший год в России от рук преступников погибло 14,5 тысяч человек или 10,2 человека на 100 тысяч жителей. Выше нас только Мексика с Бразилией. Правоохранительная система работает на износ, по крайней мере, по уверениям самих силовиков. В СИЗО спят посменно, суды перегружены делами. Именно в этой ситуации Владимир Путин продолжает настаивать не только на сохранении в России института присяжных заседателей, но и на возвращении ему утерянных после 2017 года позиций. Сначала в федеральном послании, а теперь и на совещании председателей судов президент говорит о повышении объективности судебного процесса, фактически о возвращении доверия к суду как к таковому. При этом дела суда присяжных в России, иначе как плачевными не назовешь. Коллегия присяжных, по отзывам юристов некоторых, предельно неудобная для нынешнего судебного и следственного корпуса, полномерно подвергается обструкции все время ее существования. Даже в пиковые годы количество уголовных дел, рассматриваемых присяжными, лишь слегка переваливало за 6 сотен. А в зарубежной практике, например, есть такая статистика. 165 тысяч ежегодно рассматриваемых присяжными дел в США нынче принято патриотично умалчивать. Из 47 составов преступлений, отданных на суд присяжным, к 2010 году осталось всего 23. Количество дел в 2014 году сползло к уровню середины 90-х. Причины нелюбви правоохранителей к суду присяжных лежат на поверхности. Суд присяжных до сих пор остается единственным судом в России, дающим не призрачные, а реальные шансы на оправдательный приговор. Трудно представить себе иной результат, если официальный представитель Следственного комитета Владимир Маркин открыто ставит знак равенства между оправдательным приговором и низкой квалификацией следствия. Система, в которой из всех приговоров по уголовным делам лишь 0,4% являются оправдательными, с трудом может переварить статистику судов присяжных, где доля оправдательных приговоров достигает от 10 до 20%. Первый вопрос, Сергей Анатольевич, я вам задаю. Что заставило сейчас власть в лице Владимира Путина, здравствуйте, здравствуйте, внести вот такое смущение в встроенную и налаженную систему взаимодействия следствия и суда? Почему именно сейчас? Есть три способа приструнить судебную, точнее следственную систему, преодолеть ошибки и безобразия. Это следственные судьи, их у нас нет. Это исключение доказательств из разбирательства. Фактически судьи редко это делают. И, наконец, суд присяжных. Мы можем долго терпеть лишения, а вот без справедливости наш народ долго не протянет. Сергей Пашин, профессор Высшей школы экономики, бывший федеральный судья, главный инициатор внедрения суда присяжных в России в 90-х годах. Все правильно? Да, действительно. У нас еще есть гости сегодня. По видеотелефону на прямой связи с нами Андрей Гривцов, адвокат, бывший следователь по особо важным делам Следственного комитета России. Я приветствую вас.
Здравствуйте. Да. И в нашей студии Кемпинский, Мойка 22 в Санкт-Петербурге Кирилл Титаев, ведущий научный сотрудник Института проблем правоприменения. Кирилл Дмитриевич, здравствуйте. Добрый вечер. И по телефону к нам должен присоединиться Владимир Жеребенков, адвокат. Это будет попозже. Итак, господа, я приветствую вас. Спасибо за то, что вы все с нами сегодня, чтобы обсудить вот эту, по-моему, архиважную тему. Бывший следователь по особо важным делам Андрей Грибцов. Андрей, не напомните мне отчество ваше, я прошу прощения. Отчество Андреевич. Андрей Андреевич, действительно ли следствию суд присяжных не угоден и не нужен? Конечно, он следствию совершенно неудобен и не нужен, не угоден. И объясняется это все очень просто. У нас до сих пор всей правоохранительной системой, над всей правоохранительной системой царит статистика, к сожалению. А оправдательный приговор до сих пор считается браком в работе следователя. Конечно же, присяжные, которые оправдывают, как вы справедливо сказали, примерно в 20% случаев, они неудобны нашим следственным органам. Вот, в общем-то, и все. Конечно, следователи недовольны, что... А откуда взялся вот этот тренд, что оправдательный приговор считается браком в работе? Кирилл Дмитриевич. Исторически сложилось, и это есть во всех странах мира, всегда и везде. Оправдание – это брак работы полиции или прокуратуры. Вопрос в том, что только в постсоциалистических странах прокуратура и следствие оказались настолько сильны, чтобы заставить суды ориентироваться на то, что считается браком в совершенно другом ведомстве. Задача полиции, прокуратуры, следствия – доказывать и поддерживать обвинения. Их брак – оправдание. Задача суда – устанавливать истину. У нас, к сожалению, суд начал работать как еще одно маленькое дополнительное следствие, еще одна маленькая дополнительная прокуратура. Суды присяжных в этом плане – это возможность поменять практику, потому что присяжные, собранные разово для рассмотрения одного дела, конечно же, не будут ориентироваться на интересы прокуратуры, следствия, полиции. Вот к присяжным мы потихоньку и переходим, просто выясняю наши с вами реперные точки. Сергей Анатольевич, что предлагает Владимир Путин? Речь идет о распространении суда присяжных в районных судах. Это самое важное. То, что исчезло после Октябрьской революции. Да, раньше было в окружных судах разбирательство в присяжных. А потом предлагается и сделать как можно больше дел, которые бы слушались с участием представителей народа. То есть это конкретно уже предлагается? Ну, предлагается, Верховный суд предлагает очень небольшую реформу, в основном по делам об убийствах, которые еще не подпадают под суд присяжных, а президент сказал как можно больше. Усматриваете ли вы разницу в подходах президента и Верховного суда к суду присяжных, как всеобъемлющему, дающему надежду на оправдательный приговор? Ну, президент государственный деятель, значит, он ориентируется на будущее поколение. А Верховный суд во многом представляет ведомственную чиновничью позицию. Так что президент ведет себя гораздо более прогрессивно, чем наши суды. А кто озвучит мне позицию Верховного суда, которая сейчас существует? Кирилл Дмитриевич. Ну, позиция Верховного суда регулярно корректируется. Там есть два очень спорных момента. Первое – это объем подсудности. Да, Верховный суд за то, чтобы меньше дел было подсудно. Заместитель председателя Верховного суда примерно оценивал расходы на введение суда присяжных в районных судах до 12 миллиардов. Но там есть еще одна очень скользкая тема. Несколько раз Верховный суд пытался изменить модель принятия решения присяжными. Обычно присяжные собираются без судьи и за закрытыми дверями выносят вердикт, виновен или невиновен. А судья затем назначает наказание. И поэтому присяжные независимы. Верховный суд же неоднократно предлагал, чтобы присяжных стало меньше, так же, как и президент, но чтобы они принимали решения вместе с судьей. И в этой ситуации коллегия из 7 или 12 человек
простых граждан, конечно же, оказывается под давлением профессионала, специалиста, юриста, человека в мантии. И, конечно же, никакого практически эффекта от такого суда присяжных не возникает. Это очень важное расхождение, зачитаю, потому если что позволите. президент не говорил о том, что судья должен принимать решение вместе с коллегией. Да, сейчас мы к Владимиру Владимировичу перейдем. Без позволения председательствующего нельзя вынести оправдательный вердикт, даже если все 7 присяжных заседателей будут за оправдание, а один профессиональный судья против. Оправдательный вердикт нельзя будет вынести. Это действительно вот такая позиция Верховного суда. Первоначальная, от которой он теперь начал дрейфовать. Верховный суд. Да. После того, как подключился Владимир Путин сейчас Конечно, на этом этапе. да. Да, мне говорят, господа, я прошу прощения, говорят, подробности взрыва Анкары. Он несколько минут назад прогремел. По некоторым данным, рядом с общежитием для военных. Вот сотрудники турецкой полиции, мы сейчас получаем картинку, отмечают, что взорвался автомобиль, начиненный взрывчаткой. И целью правоохранителей была, по мнению правоохранителей, была следовавшая рядом военная машина. Ну, все, что вы видите на экране, все это и происходит. Спасибо, мы возвращаемся. Я еще раз прошу прощения. Да, Владимир Путин, да, если уж мы прочитали позицию, давайте я прочту и позицию Владимира Путина. Очень четко президент, на мой взгляд, дает понять о том, что в послании Федеральному собранию, что следует четко разделять на компетенции председательствующего и присяжных. Присяжные должны вносить свой вердикт независимо от профессионального судьи. Андрей Андреевич. Да, вам как адвокату, кажется ли, что мы начинаем движение в сторону независимого суда? Я могу сказать, что я пока на это только надеюсь, потому что все тенденции последних лет были связаны именно с тем, что наше государство, и в том числе Верховный суд, последовательно боролось с судом присяжных, сокращало подсудность, регулярно отменялись оправдательные приговоры, вынесенные на основании вердиктов судей присяжных. Поэтому надеюсь, что сейчас эта тенденция будет переломлена с учетом того, о чем сказал наш президент. Ну и вот так подключился Владимир Жеребенков, адвокат, по телефону. Владимир Аркадьевич, как слышите нас? Нормально, да, слышу вас. Да. Что вы ждете от предложений Владимира Путина и изменений, как мы уже выяснили в этой студии, некоторого изменения? Я только одного, чтобы была справедливость, и чтобы наши люди и наши граждане имели право на суд присяжных, поскольку он наиболее реальное и наиболее справедливое решение только они принимают. К сожалению, этот институт присяжных уничтожили за последние 2-3 года. Сейчас Путин прекрасно понимает, что надо его восстановить. И нам это предложение делать. И мы должны это поддержать полностью его с ним. Скажите мне тогда, почему, и это говорил президент накануне, граждане в 1,5 раза меньше сейчас обращаются? Выносят на 40% больше оправдательных решений, чем обычный суд. И они наиболее справедливо не любят сочинительства, в отличие от наших других судов. Нет, немножко не о том. Немножко... И поэтому я считаю, что в данном случае это наиболее самая справедливая форма правосудия. Да, ну это бесспорно. Господа, но президент вчера говорит о том, что в 1,5 раза меньше обращений граждан к суду присяжных. Сергей Анатольевич, нет, сразу после рекламы. Хорошо. И у вас есть возможность подумать. После рекламы, господа. И даже когда на утро мне нужно быть в форме, у меня все под контролем. Монинке от похмелья. Выпил, выпей Монинке. В Литуаль в феврале короли, которых мы любим. Мужчины-модели и истории успеха. Королевская чета, парные ароматы для него и для нее. Величественное сияние. Ежедневные ритуалы красоты. Литуаль, мой король. Вызывающая красота. Первый, пожалуйста. Надо нанести удар. Mobile Strike. Скачай и играй сейчас. Бесплатно в App Store. История созидания началась с зарождения идеи. С упорством и силой
Мы создаем новое и прекрасное. Клубный дом Howard Palace. Мы продолжаем историю. РБК представляет Effie Russia Awards – международная премия за достижения в маркетинге. Авторитетное жюри оценит самые эффективные рекламные кампании России. Успей подать заявку до 25 марта. Effie Russia Awards. Подробности на сайте effie.rbc.ru. Спорт там, где ты. Демикс. Мука Беляевская потому и называется Беляевская, что она белая и чистая. Мука Беляевская. Белее белого. Для хлебозаводов и пекарен. Мука Беляевская потому и называется Беляевская, что она белая и чистая. Мука Беляевская. Белее белого. Для хлебозаводов и пекарен. Итак, мы продолжаем наш разговор, в конце которого, я надеюсь, надежда на то, что ситуация в нашей судебной системе поменяется в корне. Итак, что теперь нужно делать? Но есть нюансы, да, господа. Мы вводим суд присяжных на районном уровне, но меняем, движемся к уменьшению численности присяжных, да, с традиционных 12 до, вот говорит президент, до 5-7 человек. Ранее было сказано 7 по-моему, да, 7 человек, 7? 6 человек на районном уровне, в том числе судья, да? Верховный суд предлагал вместе с судьей, но президент говорил о 6-8 присяжных. Так. И 8 человек в областном. Да. Что это меняет? Вот вчера мы разговаривали на эту тему предварительно, и участники процессов говорят, что вот таким образом снижение численности присяжных влечет к увеличению возможности воздействия как раз на суд присяжных. Да, это совершенно правильно. В мире есть исследования, ну, например, Горовец, Тер, которые свидетельствуют о том, что чем меньше присяжных, тем больше риск вынесения случайных, аффективных, неправосудных решений. Есть опасность, что маленькое число присяжных склонится к обвинительному приговору гораздо проще, чем большое. И потом, в мире есть, конечно, составы. В Испании 9 присяжных, в Шотландии, кстати, 15. Но если присяжных мало, то, как правило, они голосуют единогласно. А у нас по простому большинству голосов. И это означает, что снижение числа присяжных должно сопровождаться изменением порядка принятия решений. Вообще, я думаю, не надо трогать то, что уже есть. 12 присяжных ничем себя не опорочили. Пусть в областных судах будет 12, ну а с районными судами надо попробовать, ну пусть 8, ну пусть 9, как в Испании, пусть 6, как во Флориде. И посмотрим, как они решают менее тяжкие дела. Сколько мы говорили о Испании и о Флориде, вот, может быть, сейчас узнаем, сколько в Турции присяжных. На прямой связи с нами оттуда сейчас Таргул Исмаил по поводу взрыва, прогремевшего в Анкаре. Господин Исмаил, что произошло? Ну, предварительные данные нападения на сервисы, военные сервисы, которые как раз вывозили обслуживающий персонал и военных из
так скажем, сработали, и вот произошел взрыв. Сколько человек погибло, данные о погибших есть? Версия, пока информация о 5 погибших, 10 раненых, но я думаю, что, учитывая мощность взрыва, который я даже слышал у себя дома, это недалеко я как раз нахожусь от места. Какие версии? Террористическое нападение, взрывное устройство, пока предварительно это. А насколько густонаселенный район и в это время суток, насколько там многочисленные улицы? Населенный район, это скорее всего рядом находится Генштаб, главнокомандующий по вооруженным силам, то есть морским силам, по военно-воздушным силам. Это территория. И нападение, об этом информация вообще-то уже было. Были до этого арестованы несколько человек, которые наблюдали, следили, хотели организовать теракт как раз по отношению к персоналу. Несмотря на все, все-таки вот это такое нападение состоялось. Пока это моя версия. Спасибо. И, насколько знаю, и вот нападение на военно-обслуживающий персонал. Вот такое, скажем. Но за нападением именно на военных вы усматриваете что-то? Да, именно на военное. И место прямо на дороге, на военный сервис, это густо-транспортный район. То есть в результате нападения ранения получили и проходящие, и автомобили получили повреждения и так далее. Очень мощный взрыв. Первоначальный взрыв был очень мощный, второй менее, но все равно почувствовал, было сильно, по всей Анкаре почувствовал. Да, вы сказали, что слышали это даже до. Я благодарю вас. Мы сочувствуем вам и соболезнуем о погибших. Да, вот мне подсказывают, что по предварительным данным россияне не пострадали. Мы возвращаемся к обсуждению. Господа, я прошу прощения у вас за то, что мы отвлекаемся, но вот такая форс-мажорная ситуация. Что дальше, Кирилл Дмитриевич, что дальше? Как вы усматриваете, будет развиваться вот этот процесс, который инициировал президент? Ну, это очень сложный вопрос. Есть большие сомнения в том, что все пойдет быстро и легко, не только потому, что будет некоторое сопротивление, но и потому, что наши граждане, конечно, пока что не горят желанием идти в присяжные. Коллегии присяжных — это в основном домохозяйки, пенсионеры, нередко безработные, потому что неизвестно что, неизвестно как, есть общее недоверие к системе, но здесь мы в следующей ловушке. Пока мы не создадим суд присяжных, которому граждане будут доверять, они не будут идти в присяжные. Поэтому на первых этапах будут большие сложности с формированием коллегий. И я думаю, что процесс затянется на много лет. Не только потому, что это организационно сложно, потому что это очень дорого, если мы продолжим движение в этом направлении. Потому что это далеко не первая декларация, и до этого все они оставались... Да, Кирилл Ильич, да, без патетики и сантиментов. Очень коротко, господа, а то мы не успеем до сути докопаться. Итак, вот вы сказали очень интересную вещь, которая прерывает логику, по которой мы шли ранее. Что значит доверие, пока у граждан не появится доверие к суду присяжных? А разве доверие нарушено к суду присяжных? Его не было? Доверие нарушено к суду как таковому, потому что никаких присяжных в нем нет. К суду присяжных. Андрей Андреевич. Андрей Андреевич. Доверие к судебной системе в целом. Суд присяжных, многие граждане, к сожалению, не знают, что такое суд. Давайте разберем, что такое суд присяжных. Какие изъяны есть у суда присяжных, Сергеевич? Суд присяжных предполагает раздельную работу судьи и присяжных. Присяжные получают напутствие, но принимают вердикт самостоятельно. Об этом писал и наш Конституционный суд. Основные изъяны связаны с дороговизной и громоздкостью, но преимущество гораздо больше. Это справедливость и доверие народа к этим людям. Сами эти люди получают уникальный опыт. Я не могу согласиться с тем, что это безработные, бомжи и домохозяйки. Я знаю несколько сот присяжных, в том числе предприниматели, люди самостоятельные, это самодеятельное население. Есть исследования этого вопроса, петербургские и кандидата наук Никитинского. Андрей Андреевич, вы какие изъяны в суде присяжных усматриваете с момента его формирования, с момента формирования коллегии?
Я не усматриваю изъянов в суде присяжных, я усматриваю изъян в самой нашей судебной системе и в подходе Верховного суда в отношении к суду присяжных и в отношении профессиональных судей, которые руководят этими процессами. Вот в этом имеются изъяны. Потому что основная задача наших профессиональных судей – это не дать стороне защиты представить доказательства. Смотрите, вот сегодня приглашаются где-то около 1000 человек. Рассылаются повестки, из них в лучшем случае являются 100, иногда 70-50, а иногда вообще бывает недобор. Рассылка – это деньги, да, как я понимаю? За приход и отбор им тоже платят, но получается у присяжных нет никакой ответственности. Но здесь нет изъяна? А плохое правосудие – это не деньги, а недоверие граждан – это не деньги. Я веду к тому, может быть, и в самой системе отбора присяжных и так далее, нужно что-то менять. Допустим, вводить ответственность присяжных, какую-то ответственность присяжных. Нет, надо вводить честный отбор присяжных, как было при царе в присутствии участников процесса. И прекратить безобразные оперативно-розыскные мероприятия против присяжных. Это тоже есть? Конечно. То, что у нас называется оперативное сопровождение процесса. Кирилл Дмитриевич? Да, нужно постепенно развивать эту тему, может быть, снижать возраст, потому что сейчас ограничение в 25 лет очень сильно затрудняет участие как раз мотивированной, образованной городской молодежи, которые обладают вполне нормальными компетенциями для вынесения таких решений. Пропаганда, продвижение и честный разговор о деньгах, потому что присяжным сейчас в России вполне пристойно по меркам нормальных регионов платят, но об этом почти никто не знает. Например, об этом не пишут. Как не знают и многие о том, что зачастую агенты некие внедряются в состав присяжных. Да? Каким образом это происходит и можно ли это как-то пресечь? Андрей Андреевич. А это происходит очень просто. Внедряются лица подконтрольно оперативным сотрудникам по определенным делам. Мы все знаем, что это за дела. Как это пресечь? Это громкие уголовные. Как это можно пресечь? Пресечь это? Пресечь это именно только честным отбором присяжных. Только честным отбором присяжных. Господа, ну вот в связи с форс-мажором в Турции нам, я думаю, не удалось окончательно и более емко и глубоко поговорить по этой теме, но я думаю, мы не первый раз с вами встречаемся, потому что дело это долгое и непростое. Я спасибо говорю вам и всегда рада вас видеть. Спасибо, Кирилл. Спасибо вам. РБК представляет, как проходит обычный день известной персоны, какие происходят события, какими откровениями могут поделиться публичные люди. Путешествие по частной стороне жизни известных персон. «Персона» 23 февраля на РБК. РБК представляет главные новости. Каждые 30 минут, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Мы узнаем первыми, что происходит в стране и мире, и рассказываем вам об этом в прямом эфире. Главные новости на РБК. Ночь пройдет, пора ненастная, солнце взойдет. Влюбляйтесь. Варшавская 141 и другие дома от группы «Пик». Подарите ребенку мечту. Развивающие игрушки со скидками до 50% в магазинах «Правильные игрушки». В отличие от принца на белом коне, нашу технику не нужно ждать всю жизнь. С акцией рассрочка 0%, iPhone 6s всего за 2300 рублей в месяц. Медиамаркт. Отличаемся условиями, отличаемся подходом. Нафтизин. От насморка. Просто и честно. Нафтизин. Карпрайс. Как трейд-ин, только выгоднее.
духовка в подарок. Мебельная фабрика «Стильные кухни». Жилой комплекс Рассказово. Это доступная роскошь от Сезар Групп. Купите квартиру с 1 декабря по 29 февраля и участвуйте в розыгрыше автомобиля. Продолжаем говорить о центральных событиях. Коллекторскую деятельность пытаются узаконить. В Госдуме находится на рассмотрении законопроект, который запрещает бить должников, угрожать им, портить их имущество, оказывать на них психологическое давление. Внесли документ лично председатели обеих палат парламента Нарышкин и Матвиенко. Это тот случай, когда власть оперативно отреагировала, что называется, на злобу дня, на запрос общества. При этом он направлен на то, чтобы не допускать впредь неправовых действий, силовых действий, психологического давления и так далее на должников. В то же время никто не отменял обязанность должников возвращать долги, возвращать кредиты, поэтому в законе предусмотрен баланс интересов и кредитных организаций, и наших граждан. Если законопроект примут, заемщики смогут отказаться от общения с коллекторами и переложить обязанность поддерживать контакты на своего представителя. Документ ограничивает число этих контактов на не более 2 раз в неделю по телефону и раз в неделю лично. Коллекторы считают эти требования слишком суровыми и формулировки размытыми. В целом, правда, законопроект приветствуется. Это попытка установить требования к коллекторским агентствам, работающим на рынке, через требования к уставному капиталу, через формирование единого государственного реестра коллекторских агентств и выделение надзорного органа. Вот это, несомненно, поможет очистить рынок от серых и черных коллекторов, случаев, с которыми мы в последнее время слышим достаточно много негативной информации. Кроме того, закон регулирует и порядок осуществления деятельности по взысканию, и здесь, мне кажется, что данный законопроект еще не до конца проработан. Законопроект также направлен на то, чтобы выдавить с рынка мелких игроков. Чаще именно они оказываются замешаны в недобросовестных и даже преступных способах взыскания. Документ определяет минимальный размер уставного капитала коллекторского агентства. Это 10 миллионов рублей. В банковской среде опасаются, что новый закон окажется не очень эффективным в борьбе с черными коллекторами, но усложнит процесс взыскания долгов. Законопроект, с одной стороны, всего еще раз повторяет то, что и так есть, и разбросано в разных местах, а с другой стороны, педалирует те моменты, которые сделают поведение недобросовестных заемщиков еще более безнаказанным. Что в конечном счете для банков будет означать сокращение кредитования, повышение стоимости кредита тех, которые они будут все-таки кому-то выдавать. Ну и в действительности сильнейший переток взыскания задолженности в сторону тех, кто этим до сих пор занимается неконтрольно. Законопроект узаконит коллекторские агентства. Он обозначит границы допустимого, вводит ответственность для нарушителей и защищает заемщиков. Так документ прокомментировал председатель арбитражного Третейского суда Москвы Алексей Кравцов. Из минусов увеличивается нагрузка на суды и судебных приставов. Сегодня на каждого судебного пристава приходится по 3000 исполнительных листов. Представляете, что будет, если увеличится сейчас еще клиентская база, которая перейдет от коллекторов. И третье. При коррупционной составляющей сегодняшней чиновничьей системы есть вероятность искусственного воздействия на добросовестных коллекторов путем регулирования вот этой разрешительной системы. Государственные киностудии с этого года начнут получать дополнительные средства от Государственного фонда кинофильмов. Об этом заявил министр культуры Владимир Мединский. По его словам, речь идет об авторских отчислениях, которые до сих пор получал только Мосфильм. Премьер-министр Дмитрий Медведев отмечает, что и существующие меры господдержки отечественного кинематографа дают положительные результаты. Он напоминает, что в 2015 году на эти цели было выделено более 6 миллиардов рублей. Премьер призвал кинематографистов расходовать средства господдержки предельно эффективно. При этом формальностей, связанных с выделением субсидий на кино, можно избежать, считает Дмитрий Медведев. Результаты
безусловно, есть. Растет не просто общее число российских кинопроектов, появляется все больше успешных картин, хотя это, понятно, для искусства всегда такая тема сложная, которые, тем не менее, завоевывают престижные награды, становятся событием на внутренних наших российских и на международных фестивалях. По мнению министра культуры, доля российских фильмов в прокате составляет 17%. Сейчас и Мединский отмечает, что она должна увеличиваться, эта доля. На прямой связи с нами из студии нашей в Санкт-Петербурге, Кемпинский Мойка 22, генеральный директор студии «Мастер Фильм» Александр Герасимов. Я приветствую вас, благодарю за то, что вы с нами сегодня, Александр Анатольевич. Скажите, ну такой риторический вопрос, а нужна ли господдержка российскому кино? Здравствуйте. Я считаю, что безусловно нужна. Наша индустрия, я имею в виду кинематографию и анимацию, в частности, да, о которой сегодня был такой особо пристальный разговор, она еще все-таки не в том состоянии, чтобы отпустить ее в свободное плавание. Все равно Голливуд очень мощно присутствует на нашем рынке, и хочешь не хочешь, мы обязаны с ним конкурировать. А без господдержки мы этого сделать просто не в состоянии. Мало того, вот вся история предыдущих, я сейчас имею в виду постсоветских, там, 25, условно говоря, лет, она как раз и основана на той господдержке. Если бы ее не было, было бы вообще наше кино и анимация, вот, я имею в виду новая российская анимация. Скажите, Александр Ильич, господдержка требует отдачи и, скажем так, продукта, который бы удовлетворял руку дающего? Тут вопрос может быть экономический и вопрос идеологический, скажем так. Я о втором моменте. Ну, с одной стороны, кто заказывает музыку, тот, так сказать, да, кто платит, тот и заказывает. Вот. Но, скажем так, я за разумность во всем. То есть, конечно, глупо было бы неправильно давать деньги на те, скажем, картины, те фильмы, которые явно очерняют, там, да, которые несут в себе какой-то отрицательный заряд. Вот. Ну, а если говорить об экономической составляющей, то кино, оно же и искусство, и оно же бизнес. И поэтому государство, на мой взгляд, должно поддерживать в разумных пропорциях и то, и другое. Что оно, кстати, сейчас и делает. Не знаю, вот господин Мединский предлагает ограничить показ иностранных фильмов, так называемое квотирование, да? Я к этому отношусь тоже неоднозначно, потому что это, ну, как бы, с одной стороны, да, с другой стороны, есть опасения, чем мы можем заменить репертуар кинотеатров тогда. Потому что все равно наши фильмы, они не в том количестве еще выпускаются, хотя положительные тенденции уже присутствуют. Старые будем показывать, кубанские казаки, цирк. Ну, кубанские казаки есть бесплатно в интернете, цирк тоже есть. Потом можно сходить в цирк. Но если цирк такой будет, значит, что же, будем смотреть цирк. Да, еще господин Мединский, я вижу, предлагает ввести дополнительные косвенные сборы с телеканалов и кинотеатров. Скажется ли это каким-то образом на билетах? Ну, конечно, если дополнительный сбор введут с билета, то, конечно, стоимость билета повысится. Но все эти инициативы нужно обсчитывать экономически. То есть я не могу сказать однозначно, что они плохие. И я думаю, что во многих развитых странах подобная практика и подобные модели уже существуют. В частности, по-моему, что-то похожее во французской модели господдержки. Она более сложная, она более развитая. Там очень мощно задействовано телевидение. Именно в плане поддержки именно производства кино, анимации и сериалов в том числе. Поэтому здесь надо все просчитывать, все считать. Да, но эта инициатива уже давняя, пока она никак не обретает, пока считают, видимо, еще считают. Да, ваше мнение, Александр Петрович, что нужно сейчас отечественному кино, кроме денег? Какая еще нужна господдержка? Или какая-то другая поддержка? Или вы знаете, как сейчас бизнесмены говорят, лучше бы, чтобы на нас вообще никто внимания не обращал, мы все сделаем. Ну, скажем так, что касается ситуации с казначейством, да, с переводом всех счетов и всех государственных денег в казначейство, то здесь, конечно, кинематографисты не в восторге, потому что все прекрасно понимают, что это усложнит весь процесс.
процесс финансового обеспечения производства, да, фильмов. Но с другой стороны, я понимаю прекрасно государство, потому что уже были случаи многочисленные, когда просто деньги, и государственные деньги большие, сгорали в коммерческих банках, которые, в общем-то, закрывались. А что касается этого вопроса вообще, понимаете, вот сегодня, допустим, на Совете была поднята тема приравнять анимацию, в частности, к резидентам Сколково. Вот если это все-таки произойдет, а этот вопрос поднимается уже не первый год, то я считаю, что это тоже будет большой такой действенной поддержкой, потому что есть и снижение ЕСН, и снижение НДС, налога на прибыль. То есть это комплексные, стратегические, многолетние такие преференции анимации, которые, в общем-то, на сегодняшний день представляет нас, в общем-то, единственный из всех кинематографов в мире. Вот Константин Баранзин сейчас поехал, дай бог, с Оскаром вернется. Там серия «Маша и медведь», миллиард просмотров уже, да. Это фантастика просто, да. Это фантастика. Кстати, много ли талантов? Деньги деньгами, да, но много ли талантов сейчас у нас? И та база, осталась ли та база, которая ковала таланты вот в те годы, в советские? Вы знаете, я здесь больше отвечу за ту же самую анимацию, в которой я уже работаю больше 25 лет. Слава богу, удалось сохранить вот ту базу, ту школу, не разрушить и по крупицам буквально воспитать какую-то преемственность поколений. И мы видим сейчас итог. Уже десятки, например, ну не десятки, но многие сериалы мега успешные и конкурируют с западными, в общем-то, лучшими западными продуктами. Вот у нас сейчас, слава богу, налаживается индустрия анимационного кино, именно индустрия. Не там, как это называется, это лаборатория, которая был, по сути, Союзмультфильм, у нас же не было никогда индустрии, а именно реально в коммерческих условиях, в рыночных, создание рыночных продуктов. Я имею в виду сериалов и полнометражных фильмов. И здесь, кстати, государство очень неплохо помогает, но хотелось бы все-таки еще как-то усовершенствовать эти меры господдержки. Потому что на один вложенный рубль в анимацию в итоге страна получает многие-многие, так сказать, десятки рублей и еще плюс престиж и признание на мировом рынке. Да, и есть даже случаи, когда уехавшие ранее, кстати, из мультипликации, люди в Соединенные Штаты потом возвращаются и снимают такие фильмы, вот как «Белка и стрелка», да, и... Возвращаются, на самом деле, уже все меньше и меньше уезжают, потому что у нас очень сейчас хорошая ситуация в плане производства. И вот менее чем через месяц начнется наше главное событие анимационной индустрии, я имею в виду открытый российский фестиваль анимационного кино в Суздале, директором которого я являюсь. И вот мы там будем показывать, как традиционно, будем показывать всю анимацию, которая была сделана за предыдущий год, российскую. Это национальный фестиваль. И в этом году, вы знаете, у нас будет рекорд. В этом году будет показано 35 сериалов, разных сериалов, из которых 27 это новые. Для России это абсолютный рекорд. Это, я, например, очень рад, потому что я вижу, что на самом деле индустрия, она пошла произрастать снизу. А вот если бы она еще обрела ту модель, которая принята во всех странах, то есть когда телеканалы являются либо заказчиками продукции, либо ее прямыми производителями и продвигателями, вот тогда я считаю, что мы встанем на ноги и сможем уже полноценно конкурировать с ведущими анимационными державами. Вот смотрите, мы с вами вышли на новый элемент необходимой государственной поддержки, да, о котором никто пока не сказал. Я благодарю вас. Из Санкт-Петербурга, Кемпинский Мойка 22, был генеральный директор студии «Мастер-фильм» Александр Герасимов. Возвращаемся к взрыву в Анкаре. Число погибших увеличилось до 11 человек, еще 10 ранено. Об этом сообщает губернатор турецкой столицы. Информации о пострадавших россиянах нет. По предварительным данным, их нет вообще. Турецкие власти назвали произошедший терактом. По некоторым данным, взрыв произошел рядом с общежитием для военных. Сотрудники турецкой полиции отмечают, что взорвался автомобиль, начиненный взрывчаткой. Целью, по словам правоохранительных, была следовавшая рядом военная машина. В настоящее время над городом видны клубы дыма. Вот как раз они. На месте инцидента работают пожарные, расчеты и полиция. Причина взрыва пока неизвестна. Из-за теракта премьер-министр Давутоглу отменил визит в Брюссель.
Ну и к ситуации на Украине. Батьківщина выходит из правящей коалиции Верховной Рады. Об этом заявил лидер фракции Юлия Тимошенко. Она призвала остальные политические силы последовать этому примеру. Причина, по словам Тимошенко, кризис правительства. Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні Фракция «Батьківщина» сегодня на своем утреннем заседании приняла решение о единственно возможном шаге – это выход из коалиции. Мы вынуждены констатировать, что коалиции демократических сил, проевропейской коалиции в этом парламенте никогда не существовало. Всегда была теневая, кулуарная, клановая политическая коалиция, которая формировала правительство, правила страной, которая довела страну до крайней степени разрушения нашей жизни. Теперь в коалиционном большинстве 3 фракции: Блок Петра Порошенко, Народный фронт, премьера Арсения Яценюка и Самопомощь. Всего 243 депутата. Для формирования большинства необходимо 226. Тимошенко заявляет, что коалиция может покинуть Самопомощь. Если это произойдет, объединение прекратит свое существование. Ну а в четверг Самопомощь соберется на чрезвычайное заседание. В ответ на решение Батьківщины Арсений Яценюк призвал переформатировать коалицию в Верховной Раде и внести изменения в коалиционные соглашения. По его словам, к переговорам на эту тему готовы Блок Петра Порошенко, Народный фронт, а также радикальная партия Олега Ляшко. Премьер также отмечает, что политический кризис в стране создан искусственно с целью досрочных выборов. Далее реклама, после нее спорт. Демидович. Реальная экономика. Кибербезопасность для банков. В четверг в 16:35. Контроль и учет в шоу-бизнесе. Профсоюз звезд или новый госконцерт. К чему это приводит? Это приводит к мертвым душам, к взяткам. Если примут, то будет творческая революция. Песенка спета. Специальный репортаж. В четверг на РБК. Мы создаем настроение. Чудское озеро. Молочные продукты для профессиональной кухни. Мы создаем настроение. Чудское озеро. Молочные продукты для профессиональной кухни. Левченко «Ракурс». Видео как доказательство вины. В четверг в 17:35. От забора до декора. 500 магазинов для ремонта и строительства. В торговом комплексе «Конструктор». Ремонт играющий. Сердце кухни – подарок. Мебельная фабрика «Стильные кухни». Вы заслуживаете только лучшего. Эксклюзивная мебель ведущих фабрик мира. Уникальные предметы декора и сервировки. Изысканная посуда. Скидки до 20% с бонусной картой. Твой дом. Все лучшее в нем. Открыты 24 часа. С вами Егор Белов, наш спортивный обозреватель в студии. Юрий, добрый вечер. По всей видимости, трансферная кампания питерского «Зенита» продолжается. Вслед за Александром Кокориным, Юрием Жирковым и Маурисио контракт «Зенита» может подписать еще и защитник команды «Цервена Звезда» Вукашин Йованович. Об этом сегодня сообщают сербские СМИ. Называется даже ориентировочная сумма сделки 2 миллиона евро. И говорится, что в ближайшее время Йованович может вылететь в Санкт-Петербург на переговоры с питерской командой. Да, футбольную тему продолжу далее. Там ФИФА очередные расследования проводит. В этот раз не
обошлось без россиян. Итак, еще один крупный в недавнем прошлом чиновник может войти в черный список ФИФА. Речь о бывшем президенте Российского футбольного союза Вячеславе Колоскове. По информации издания Süddeutsche Zeitung, в начале 2000-х Колосков мог незаконно получить от президента ФИФА Йозефа Блаттера $125 тысяч. Колосков якобы должен был войти в состав правления исполнительного комитета Международной федерации футбола и получить названный гонорар. Но на момент выплаты россиянин еще не был назначен на должность. По данным источника, сейчас расследованием законности платежа занимается комитет по этике ФИФА. Ну а сам Блаттер сообщил, что заплатил Колоскову за консультативные услуги в рамках программы помощи развивающимся странам. Добавлю, Вячеслав Колосков на протяжении 13 лет занимал должность президента РФС, покинув этот пост в 2005 году. Также функционер долгое время являлся вице-президентом Международной федерации футбола. Колосков уже заявил, что ничего не знает о расследовании ФИФА, а деньги от Блаттера он потратил на строительство здания РФС. Дмитрий Тарасов в одночасье стал самой обсуждаемой персоной российского футбола. И дело тут не в спортивных достижениях игрока. Накануне московский «Локомотив», за который выступает Тарасов, в Стамбуле уступил местному Фенербахче со счетом 0-2. А сам полузащитник сразу после матча продемонстрировал публике футболку с изображением Владимира Путина и надписью «Самый вежливый президент». УЕФА уже открыл дело в отношении спортсмена. В регламенте организации сказано, что футболисты не имеют права демонстрировать изображения, связанные с политикой. Теперь Тарасову грозит дисквалификация на срок от 10 матчей. УЕФА вынесет решение по делу Хавбека 17 марта. Руководство «Локомотива» пообещало наказать игрока. Далее цитата. «К сожалению, сотрудники нашего клуба не могли предотвратить этот инцидент. Футболист никого не посвящал в свои планы. Инициатива Дмитрия вышла неуместной и вредной как для клуба, так и для него самого», говорится в заявлении на официальном сайте «Локомотива». Идем дальше. Криштиану Роналду обиделся на испанских журналистов. Сегодня мадридский «Реал», за который выступает форвард, встречается с итальянской «Ромой» в рамках 1/8 финала Лиги чемпионов. На предматчевой пресс-конференции Роналду задали несколько неудобных вопросов. Сначала его спросили, не считает ли он, что секрет успеха игроков Барселоны в том, что они дружат между собой и вне футбольного поля. А в «Реале» такой дружбы нет. Lo que lees o lo que te dicen. Sabes que es así. Если вы так считаете, что я могу сказать? Вы убеждены в том, что говорите правду о дружбе между футболистами? Но вы не можете быть объективны, потому что судите только потому, что пишут в газетах. Я приведу один пример. Когда я играл в Манчестер Юнайтед и мы выиграли Лигу чемпионов, я не общался с Полом Сколзом, Райаном Гиксом или Рио Фердинандом вне футбольного поля. И тем не менее, у нас была прекрасная команда. Так же и сейчас. Мне не нужно после матча ужинать с Каримом Бензема или Гарретом Бейлом для того, чтобы лучше понимать друг друга на поле. Мы являемся партнерами по команде. И все, что нам нужно, это усердно работать на тренировках. А дружим мы или нет, абсолютно неважно. Как Роналду отреагировал на вопрос о затяжной безголевой серии португальцев в выездных матчах? Кто в Испании смог забить больше голов в выездных матчах, чем я? Назовите хотя бы одного футболиста. Нет ответа. Спасибо и до свидания. Матч с Ромой может пропустить полузащитник «Реала» Хамес Родригес. У него проблемы со спиной, сообщает издание «Марка». Колумбиец не смог завершить предматчевую тренировку сливочных. Медицинский штаб клуба пока не сообщает о состоянии Хавбека и его готовности участвовать в поединке Лиги чемпионов. Но накануне портал Football Leaks опубликовал данные по контракту Хамеса и «Реала». Колумбиец пришел в королевский клуб в июле 2014 года. Сумма сделки тогда составила порядка 71 миллиона евро. По итогам прошлого сезона Хамес заработал в «Реале» чуть больше 7 миллионов евро. В этом получит 7 миллионов 760 тысяч. Столько же Родригес будет зарабатывать на протяжении ближайших лет. Контракт колумбийца с «Реалом» истекает в 2020 году. Руководство королевского клуба возмущено утечкой данных о контрактах своих футболистов. Сейчас боссы «Реала» разыскивают сотрудника клуба, который раскрывает прессе финансовые секреты коллектива. Ранее Football Leaks уже опубликовал данные по контрактам Гаррета Бейла, Криштиану Роналду и Тони Кросса. Комитет по этике ФИФА оштрафовал и предупредил Франца Бекенбауэра. Легендарный в прошлом футболист, а ныне спортивный функционер, отказался сотрудничать с Международной федерацией футбола. Представители Комитета по этике собирались допросить немца по делу о выборе стран-хозяек Мундиалей 2018 и 2022. Но Бекенбауэр говорить с чиновниками ФИФА отказался, сообщает издание «Билд». Именно поэтому, добавляет источник, функционеры отстранили от футбольной деятельности на 90 дней. Произошло это летом 2014 года. Но сейчас Бекенбауэра еще и оштрафовали
арестовали на 7 тысяч швейцарских франков и вынесли предупреждение. Немец попал под подозрение в связи с расследованием выборов хозяек Мундиаля не случайно. В 2010 году он, как член исполкома ФИФА, голосовал за страны, которые примут чемпионаты мира. Комитет по этике Федерации потребовал Бекенбауэра предоставить информацию, касающуюся расследования, а также в письменном виде ответить на вопросы чиновников. Немец отказался от сотрудничества, тем самым нарушив 3 статьи Кодекса об этике ФИФА. Очередной невероятный трансфер в исполнении китайского футбольного клуба. Этой зимой коллективы из Поднебесной бьют всевозможные финансовые рекорды, скупая звездных футболистов из европейских топ-клубов. Сегодня стало известно о том, что форвард Пари Сен-Жермен из сборной Аргентины Эсекиэль Лавеси продолжит карьеру в команде Хэбэй Джунцзи. По данным издания «Экип», в новом коллективе Лавеси будет получать 15 миллионов евро в год. На 10 миллионов больше, чем он зарабатывал в Париже. Вот такие новости. Да, и срочное сообщение еще одно. Премьер-министр Турции Ахмед Давутоглу отменил визит в Брюссель из-за теракта в Анкаре. Об этом сообщает CNN турецкий. И да, вот мне подсказывают, второй взрыв произошел только что там. Но это уже в программе Богданов. Итоги будут подробности, я думаю. Спасибо, оставайтесь.